Thames Television представляет. Охраняйте природу, берегите деревья. Глупец, это не твой галстук. Это мужнин черный пояс по карате. Где здесь черный ход? У нас нет черного хода. А где ты хочешь, чтобы он был? Friend in need is a pain in the backside. That is what a lot of people say. But I say if one comes to you in times of trouble, now be a friend and don't turn him away. And if he says he needs $1,000, give him 2 or maybe 3 or even 4. And for all his life, he will remember you, especially when he wants some more. So let's pitch in and help to fill the pots of the poor man with no food in his kitchen. Some folks today are so darn poor, why, they don't even have a pot to pitch in. Friends, and I call you friends, I know you too well to call you ladies and gentlemen, everybody at some time in their life need a helping hand, but that poor old lady whose gas stove went out through the roof needs a helping hand. That poor woman who's so damned ugly every time she goes to the supermarket they turn off the cameras. She has tried every beauty product known to man. Helena Rubinstein, Mary Quant, Elizabeth Arden, and she still looks like Max Factor. She need a helping hand. And that poor boy who goes for the very first time in his life to a massage parlor and finds out it's self-service. That poor old lady who don't know the difference between putty and pate, all her windows fell out. She needs a helping hand. And that poor boy sitting in the waiting room of the hospital with his arm wrapped in bandages and sticking out like that. And he turns to the woman next to him and he says, I'll put my arm through a plate glass window. And she says, lucky for you, you had that bandage on. He's gonna need a helping hand. And that poor man who's got both hands burned, both hands covered in burns and blisters. He'd been seeing his mother-in-law off the station and he patted the engine. And he sits there in the saloon with both his arms and great thick bandages and all over his hands looking like two enormous white boxing gloves. And he struggles to get that pint of beer up to his trembling lips. But he persevered, because he had courage and Watney's and Worthington. And it took him 4 hours to drink 12 pints of beer. And when he'd finished, he stood up and he says, will you excuse me? I'll only be gone a minute, or 2, or 16. Well, you know as well as I do, that boy gonna need a helping hand. Because that's when you find out who your real friends are. Well, I say, give that boy a helping hand. Go and hold the door open for him. And that sassy little gal that hitchhiker I seen this morning wearing them hot pants, trying to climb on the back of a truck. I tell you, them hot pants of hers were so damn tight, I could hardly breathe. All she needed was a helping hand. I gave her one. My case comes up on Thursday. But at this moment in time, I want all you wonderful people to join in singing this beautiful song, A Helping Hand, A Helping Hand. Everybody needs a helping hand. All that is beautiful. A helping hand. A helping hand. Everybody needs a helping hand. Конечно, доктор, я даю ему предписанные витамины каждый день. Понятия не имею, что он делает с ними, если не принимает.
Молодожены. Алло? Да, разбудите нас, пожалуйста, завтра утром пораньше. Да, 3:30 утра. И еще раз в 4:30. И еще раз в 6:30. И еще раз в 7:00. Бродяга он, бродяга он, и только проходит мимо вас, но с песенкой вдогон. Бродяга он, удел его помойка, но просто хочет быть бродягой он. Бродяга он, бродяга он. Когда празднуют День Матери? Через 9 месяцев после Дня Отца. Вальтер Настенный, ковры, адрес такой-то. Алло, кто-нибудь, разбудите меня в 9:00. Свежая краска. Ночлежный дом «Святой Филипп». Добро пожаловать.
Больница, инфекционное отделение. Дорогая, хочу отблагодарить тебя за превосходную ночь. Бери в знак признания. Что это? Сумка? Простая сумка? Ты дал другим девочкам по 1000 фунтов каждой. Да, бери назад. Мне надо столько же, сколько и другим девочкам. Конечно, моя дорогая. Хорошо бы вместе остаться лет на 200. Детка, мы с тобой как в раю. Отбрось свои сомнения и без промедления люби меня, как я тебя люблю. Сердце открытой дверь, крепче держи теперь. Я так хочу встречать рассвет с тобой. Я весь горю, я весь горю. Люби меня, тебя молю. Люби меня, люби во тьме ночной. Коснись меня скорее любовью своей, ведь так давно не улыбалось счастье мне. А кое-кто не раз, не два горел в твоем огне. Люби меня скорей. Everything you do is for me, so love me in the night. You gotta be the man I need. Everything you do is for me, so love me in the night. You gotta be the man I need. Everything you do is for me, so whoa, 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 whoa.
Знаете, снова и опять я спрашиваю себя, есть ли для шуток тема более благодатная, чем человеческое тело? Я имею в виду, например, ту голую девушку, на которой было только 11 капелек, из них 8 от пота. А про стеклянный глаз она ничего не сказала, это выяснилось в разговоре. Или у нее такие большие ступни, что она переходит улицу задом наперед. Или она такая толстуха, что, встав, выглядит как сидящий бегемот. Однажды, напившись, она спросила солдата, почему у него такие кривые ноги? Может быть, ты кавалерист, и у тебя пузатые лошадь? Нет, сказал он, я пехотинец, и у меня короткая койка. Но знаете, я думаю, что мы смеемся над своим телом, потому что немного стыдимся его. И знаете, думаю, тело можно улучшить, если немножко его переделать. Например, ухо. Ну, будет ли ухо таким же обаятельным, если его поместить под мышку? И станет ли от этого приятнее шептать что-то в женское ушко? И когда все эти милые пустяки сказаны, «Боже, надо же куда-то преклонить голову!» Но зато, если, к несчастью, ваш дом находится рядом с аэродромом, за 8 лет один ответ «Сложите руки, шума нет». Хотите слушать радио? Просто поднимите руку. Вот так. А для стерео? Обе руки. Рот. И думаю, я поместил бы его сюда, под кепку. Можно материться и делать пук. Никто не поймет, кто это сделал. Китайцы при встрече обычно друг другу кланяются. Но они могут вместо этого целоваться. На работу вы опаздываете на свою беду. Завтрак в шляпу и жуете на ходу. Жуй, жуй, глотай, да в метро не зевай. Глаза. Думаю, посадить их на пальцы, и можно заглядывать куда угодно. В замочную скважину, и за экран. Из-за угла тоже как таракан. Можно вблизи, а можно вдали. Хочешь, в ухо к себе загляни. Хочешь, глотку себе проверь. Хочешь, соседу залезть под дверь. Вот было бы славно для нас и для них увидеть себя глазами других. Нос. Думаю, нос лучше всего приделать к большому пальцу ноги. Ноги любят бегать, согласен. Но носу тоже надо дать побегать. Задача носа — чуять все, что пахнет. Ну вот у некоторых ноги тоже пахнут. Но есть кое-какие части тела, которые не нуждаются в уточнении. Они симпатичны и требуют почтения. Думаю, понятно, где та конфетка. Говорят они часто, но видят редко. Думаю, будет полная гармония, если поместить их нам на ладони. Конечно, на людях надо носить перчатки. При родных и близких ходить с оглядкой, за исключением, естественно, нудистских пляжей, где можно развалиться сверголом даже. Сбросил все и лежишь потея, если есть что показать, хорошая затея. Встретил иностранцев, хорошая штука. Подумай, как приятно пожать всем руку. Ну вот и все. Таков мой план, предназначенный усовершенствовать многих мужчин. Если его осуществить, думаю, мы пойдем далеко. А если подумать, пусть все остается как есть. Джордж. Джордж. Джордж, проснись. Я уже, не видишь? С какой стати ты меня разбудила? Зачем? Мне надо тебе кое-что сказать. И ты будешь меня посреди ночи, чтобы что-то сказать, не могла потерпеть до утра? Скажешь утром, черт побери. В чем дело? Не переживай. Это не твоя мать? Твоя мать, надеюсь, не явится? Только не говори мне, ради бога, что явится твоя мать. Ну, в чем дело? Говори, в чем дело? Да не заводись. Ты помнишь, что сказал доктор? Это не машина, а? Ты не долбанул опять машину? Ну, в чем дело? Давай, что ты натворила на этот раз? Скажи мне, в чем дело? Скажи, в чем дело? Нет, нет, ты прав. Я скажу тебе утром. Иначе ты не будешь спать всю ночь, а только думать об этом, верно? Boys are back in town.
Oh, you're funny. Spread the word around. Guess she's back in town. Равенство полов – миф. Женщины лучше. Замедленный повтор. Здравствуйте. Переутомились? Отлично. Так держать. Здравствуй, дорогая. Здравствуй. Странно. Что странно? Мне послышалось, кто-то молится. Простите, такая пугающая музыка прям не по себе. Жутко. Простите меня, я не знал. Извините. Балетные страсти. С участием Вейна Слипа. Ха-ха-ха!
Привет, девочки, ну как я вам? Очень хорошо. Я сделала, как вы сказали, подложила в лифчик салфетки. Здорово получилось. Дорогая, дорогая, сначала их нужно было вынуть из коробки. Нет-нет, нужно вот так. Клеопатра, Клеопатра, что ты наделала? Надо же, как здорово. Хорошо. Клеопатра, Клеопатра, что ты наделала? Послушайте, побольше страсти. Клеопатра, Клеопатра, вдохнуть поглубже. Что ты наделала? Я попробую. Глубокий вдох. Клеопатра, Клеопатра, что ты наделала? Это Свейн. О, какой он большой. Я Мундуну Басани Карибу. Не беспокойся, мы поможем тебе. Мы покажем тебе, как делать жете и фуэте. И первую позицион. Но почему вы так говорите со мной? Я прекрасно понимаю по-английски. А мы не тебе говорим, милашка. Мы говорим Вейн. Мы покажем тебе упражнение. Не волнуйся, не волнуйся. Новый преподаватель сказал, чтобы я надевал чистые носки всегда, когда прихожу в класс. Ну и что такого? Теперь на меня эти чертовы тапочки не налезают, видишь? Примавера, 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 фонари освещают столы на террасе отеля Ривьера. Ривьера. Я взял твою загорелую ручку и впервые нежно тебя поцеловал. Нежно, нежно. И мы слышим, как в баре напротив музыкальный автомат играет примаверу.
И нам кажется, что он играет только для тебя и меня. И эта летняя ночь принадлежит только нам. Туманным утром мы лежали, взявшись за руки, на маленьком пустынном пляже. Мы смеялись и говорили, что однажды дождливым вечером, вечером, мы вернемся домой, поставим пластинку и будем слушать «Примаверу». Мы вспомним эти счастливые дни, и вновь засияет солнце, и вспыхнет любовь. Кто это тут поставил? Кто догадался? Не мог же я сам. Филипп! Шоу «Балетные страсти». Конец. О, нет, прошу вас, пожалуйста. Я шучу, леди и джентльмены. Я просто хочу поблагодарить вас за то, что вы пришли. Лучшего зрителя не бывает. И мы будем ждать новой встречи с вами. Что? Еще 2 минуты? Еще 2 минуты выступать? Такого не может быть. Никогда же не было такого. Да. Что там говорит этот болван? Продолжайте. Правда? Продолжать? Ну ладно, вы продюсер. Пока. И опять я виноват. Всегда я виноват. Зима в этом году теплая, верно? Если декорации падают, значит, я виноват, да? После последнего шоу я давал интервью Daily Telegraph. Или «Придумай мелодию». Все время путаю одну с другой. И я сказал, что наше телешоу рождает инсинуации. Я имел в виду ассоциации. Все шишки на меня. Тут выяснилось, у некоторых девушек такое низкое декольте, что дети пугаются и плачут. Я не костюмер, я тут ни при чем. Это все. Режиссер. Ему бы регулировщиком работать. Я сказал ему, почему во всех этих шоу девушки полуголые бегают? А он говорит, у него такой подход. Что тут сделаешь? Я не против полуголых девушек. Чаще, чем хотелось бы. Но поймите, так тоже нельзя. Встречаю я одного приятеля, давно не виделись, и он говорит, Бен, готов спорить, что после окончания шоу тебя от этих девушек воробушков за уши не оттащишь? Меня, Саймона Непорочного. Он говорит, наверняка ты всегда можешь позабавиться, всегда позабавиться. Забав у меня не было уже... Который сейчас? С 4 часов. 2 января. 1979 года. Все это иллюзия, знаете. Шоу-бизнес — это великая иллюзия. Эти девочки из шоу, они ведь тинейджеры. 20 с небольшим. Полифилия. Одна из наших девочек за сына переживает, его в университете староста курса преследует. Я говорю, а ты забери его, а она говорит, не могу, он же декан. Это иллюзия, понимаете? Это не я, господи. Видели бы вы меня ночью на панели, точно бы не узнали. Я на высоких каблуках, в чулках нейлоновых, с поясом, в мехах. Шучу. Надеюсь, что шучу, честное слово. А это лицо, посмотрите. Все это макияж, никакой не загар. Правда, все косметика, а под нею я белый, как смерть. Я спросил доктора, как я только выдерживаю. Он говорит, чудо. Говорит, чтобы я не принимался близко к сердцу, иначе все может случиться завтра. Пусть будет завтра, лишь бы не сегодня. Сегодня мы еще в полном порядке. Пора уже заканчивать. Вот и хорошо, леди и джентльмены. Спасибо за внимание. До следующей передачи. Больница Томаса Сент-Джона. Открывает леди Шейбер. Now look at this.
Карате для начинающих. Фирма «Акме», малярные работы. Thank you.